Ну, здравствуй, избушка. Ой, как хорошо, прохладненько. Всем привет, дорогие друзья! Рад вас видеть на своем канале. Прошло мгновение, и я снова на своей заимке. Сегодня я буду заниматься беседкой. Вот у меня здесь находится материал. Материал я заготовил заранее, чтобы не отвлекаться и сделать основание одним днем. Также мы приезжали где-то неделю-полторы назад. Осмотрели всех пчел. Пчелы развиваются активно. У нас июнь месяц, скоро будет роение. Зарядили, кстати говоря, и ловушки. Расставили 6 штук. Так что у нас сезон впереди. Ждем хороших результатов и ждем урожай, друзья. Так что настроение отличное. Надеюсь, вы подпишитесь на канал, кто еще не подписан. Обязательно подпишитесь в группу в телеграм-канале. Ну и напишите свой комментарий. Так что, друзья, я начинаю. Всем приятного просмотра. Ой, ё-моё, комаров-то. Погода у нас сегодня теплая, плюс 25 по прогнозу, но очень сильно ветрено, прям порывы ветра. Распустилась у нас вишня и начала цвести тоже яблоня. Сегодня Валерий Михайлович приехал у нас. Всем привет! Все, сейчас сделаем ревизию. Замечательная семья. Прямо радует. Она и нас в прошлом году радовала, и позапрошлом. Здесь трутневые, вон маточник какой-то появился. Че, как тебе улей? Ну так. Бывало и лучше. Пчелами мы закончили. Сейчас снаряжаем ловушки. Это у нас уже вторая. Прибиваем рамки, чтобы они у нас по дороге не разболтались. Вот. У нас вообще полная темнота. Ветер все у нас гуляет. Сегодня будет дождь. Вообще мы проверили, самое главное. Да. Завтра останется только поставить ловушки. Ну как твои ставки на этот сезон? Да, мне кажется, нынче должно что-то побить все рекорды. Начинаем расставлять ловушки. У нас сейчас первая ловушка. Вот Валерик залез. В общей сложности 6 штук мы вчера зарядили. Первую, можно сказать, уже установили. Осталось остальные разместить на наших ловчих елках. Вот еще одна очередная ловушка установлена. Все, будем ждать результата. Вот такая елка. Елка-мать. Тут, наверное, 2 обхвата. Таких елок я еще не встречал. Решили, в общем, облюбовать это дерево. Будем сюда ловушку устанавливать. В принципе, место хорошее. Тут деляна, елка-мать. Все должно получиться. Ну что, как думаешь, как сезон будет в этом году? Да, поживем, посмотрим, какая-то погода интересная. Вчера 25, сегодня холодно, да?
Сегодня у меня на автомобиле аккумулятор хорошо так разряжен. Еле как я запустил его. И вот сейчас хочу аккумулятор поставить на зарядку. Достал бензогенератор. Сейчас подвезу к машине. Заведу его и пускай пока я здесь нахожусь, он молотит и аккумулятор подзаряжается. Одиннадцать и 8. Размотаю сейчас удлинитель. Здесь у меня 30 метров на 4 розетки. Бензогенератор утащу подальше куда-нибудь, туда вглубь леса. Пускай он там стоит, тарахтит, чтобы не было слышно. Вот. Здесь у меня достаточно 30 метров. Ну да, куда-нибудь там на метров 20 вглубь пойду. Заведу, протяну удлинитель и пускай он здесь стоит, заряжает. Фу. Здесь вот такой у меня, ну как, моток удлинителя 30 метров, 3,5 киловатта для работы. Еще буду потом заводить бензогенератор большой, буду работать рубанком тоже вот при помощи этой штуки. Ой, ну и комары заедают. А в избушке у нас самая отличная погода. Здесь 17 градусов. Здесь намного прохладней. Сюда буду заходить отдыхать, охлаждаться, в общем. Начинаю делать основание. Здесь у меня два бревна по 3 метра. От каждого края я отступил по 20 сантиметров. Здесь у меня будет чаша, ну, соответственно, там. И получается, длина будет 2,60. Сейчас мне нужно такую же длину выставить между этим бревном, сделать его параллельно и прирубить второй ряд. Вот сюда вот так ляжет. Здесь у меня комель, значит, сюда макушку. Соответственно, там у нас комель. Здесь вот два бревна, тоже по 3 метра. Отпилю и причерчу чашу. Беседку пока я буду делать тут основание. Потом вот нужно будет здесь прибраться. Ну и, соответственно, беседка будет на этом месте. Это все нужно убрать. Панель, стол. Все расчистить. Вот, когда прирублю, ну и тогда уже, соответственно, буду перемещать сюда.
Я готов причерчивать чаши. Буду я размечать, как обычно, вот такой плотницкой чертой, самой примитивной. Буду их сейчас углублять. То есть вот они у меня примерно, ну, вот так вот сядут. Короче, вот так. Размеры получаются 2,60 на 2,60. Все думаю, что это много, но в принципе вообще так-то очень даже и достаточно. То есть тесно не будет и не будет слишком широко. Вот при помощи такой примитивной железки получается вычерчивать вот такие чаши. Конечно, если говорить с точки зрения точности, этот инструмент немного хромает с новыми профессиональными скрайберами. Но при помощи такой штуки довольно-таки нормальные срубы получаются, если не придираться к зазорам. Мы вот при помощи вот этой построили избушку, туалет строили, землянку я делал при помощи вот этой вот черты плотницкой. Так что можно работать, вполне достаточно, нормальный инструмент. С основанием, можно сказать, я закончил, и сейчас хочу разгребсти вот этот угол, где у нас будет стоять беседка. Там очень много дров, кирпичей, буржуйка, это все хочу переносить. Надеюсь, когда достроим беседку, сможем уже наконец-таки закрепить солнечную панель. Найти уже пора ей место. Поехал проверить фотоловушки. Фотоловушки у меня уже стоят третью неделю. Как-то я устраивал голосование в телеграм-канале. Так что, друзья, подписывайтесь туда. Многие были за, чтобы в роликах было большое количество кадров с фотоловушки. Поэтому сейчас иду проверять и обязательно сделаю ставочку. Но я думаю, что кадры будут 3 недели как-никак прошло. Так, первая фотоловушка. Опа. Кадры, 164 кадра. Лосик.
Газ в баллоне начал заканчиваться. Получилось обжечь два бревна по половинке, то есть нижнюю часть, которая будет соприкасаться с землей. Вот. Ну и еще хочу обработать бревна антисептиком, невымываемый, для тяжелых условий. Думаю, лишнего не будет. Вот. Сейчас буду обрабатывать бревна. Обработаю хорошенько снизу, вот поверх вот этого обожженного. И еще буду сверху, то есть переверну. И уже буду укладывать. Основание более-менее установил. Все раскидал, замерил. В общем, все готово. Сейчас буду красить вот эту половину бревна, ну и, соответственно, ту. И все буду потихонечку уже скреплять. Буду забивать нагилями, шкантами. И буду потихонечку уже начинать выстилать пол. Так что, друзья, тихонько движемся. Здесь потом сделаю небольшую ступеньку из бревна. Наполовину выпилю, и будет у нас такой своеобразный подъемчик. Одну ступенечку наступил, поднялся, зашел. И получается у нас такая, ну, хорошая, высокая беседочка. Основание я обработал, выставил диагонали. Диагонали ровненькие. И, в принципе, сейчас уже можно закреплять бревна.
Завел большой бензогенератор. Буду сейчас обрабатывать рубанком вот это бревно. Нужно подогнать по уровню. Вот у меня здесь, так, где фокус? Здесь у меня не уровень. То есть здесь вот эту сторону нужно немного счесать. Чувствую я, друзья, дождик прерывает мою работу. Набежали тучи, стало вообще темным-темно. И дождик уже накрапывает немного. Блин, походу мне дождик отменяет работы. Я еще как раз хотел уложить доску, покрасить ее. Но думаю, что придется это оставить на потом. Вдруг я, если я покрашу, уеду и ливанет дождь. А тент я с собой забыл взять, чтобы можно было накрыть весь этот пол. Так что я не знаю, наверное, придется отложить сейчас. Приколочу вот центральное бревно, выровняю. И, в принципе, наверное, на этом пока остановлюсь. Что-то не особо мне охота, чтобы мои труды стали на смарку. Ну вот и дождик опять закапал. Ну, походу, все. Туча была проходящая. Тянуло за собой дождик. Дождик ушел вместе с тучей. А я думал, что это затянется надолго. Так что сейчас буду приступать дальше. А вот и солнышко выходит уже. Посветлее становится. Немного охладило. Туча вот это все тут. А то слишком больно жарко было. Ладно, приступаю дальше. Я еще тот горе-строитель, когда обработал все бревна, только потом решил прочитать инструкцию. А здесь написано, что этот состав разводят с водой. А я, получается, концентрированным раствором нанес все это толстым слоем на бревна. Да, смешно, но успокаиваю себя тем, что состав этот, хоть и концентрированный,
но будет защита такая же концентрированная, как и этот состав, не разбавленный водой по инструкции. Все-таки я решил на этом остановиться. Не хочу все-таки я портить доску. Но вот сегодня дождь не обещали, но вот какой-то проходящий все-таки был. Так что оставлю я на следующий раз, с собой возьму в следующий раз тент и уже покрашу, накрою тентом. Ну, либо его растяну, чтобы он прикрывал вот эту доску. А то я покрашу, все-таки дождь пройдет и будет в пятнах. И будет не очень приятно. Так что не буду испытывать судьбу. Сделаю лучше в следующий раз. Вот такой получился емкий ролик, друзья. Ловушки мы расставили, все это я показал. Правда, не было быта. На быт я не отвлекался, потому что не было времени. Вот у меня главная задача это, наконец, быстро, аккуратно, красиво возвести беседку. Друзья, спасибо всем, кто оставался до этого момента. Обязательно подписывайтесь. Жду вас в телеграм-канале. Там вы можете мне что-нибудь посоветовать, предложить, ну и вообще обменяться мыслями. В общем, вас жду там, друзья. Спасибо, что ставите лайки, комментируете, друзья. Увидимся с вами в следующем ролике. И всем пока. И вышло солнышко. У природы нет плохой погоды. Вот тут солнце, там тучи, вот вижу.